خفافيش الظلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Рабы Аллаха, бойтесь Аллаха и зарабатывайте средства к существованию путями, которые дозволил Аллах. И обходитесь халялем, и оставьте харам, потому что итог этого плачевный. Потому что, как мы сказали, каждое тело, вскормленное харамом, адский огонь к нему приезжает. Потому что человек, который вскормлен харамом, который ест харам и одевает харам, такой человек лишается возможности получить от Аллаха ответ на свою мольбу. Об этом сказал пророк, алейхиссалату вассалам. Человек взывает к Аллаху и просит его, и не получает ответ. Почему не получает ответ? Или он далек от того, чтобы получить ответ? Да потому что он ест харам, одевает харам, скормлен харамом. Саад ибн Аби Ваккас, сподвижник пророка, алейхиссалату вассалам. Вы помните, этот человек отличался тем, что бы он ни просил у Аллаха, Аллах обязательно отвечал ему на его мольбу. При жизни пророка, алейхиссалату вассалам, Саад обратился к пророку с просьбой, он сказал: «О посланник Аллаха, попроси Аллаха, чтобы я был из тех людей, которым Аллах отвечает на мольбу, на просьбы». И пророк, алейхиссалату вассалам, сказал: «Я Саад, а'тим мат'амак, такун мустаджаба». «О Саад, сделай так, чтобы пища твоя была благой, и вот тогда ты будешь из тех, кому Аллах отвечает на мольбу». Риба, ростовщичество, оно имеет много видов, как мы с вами сказали. Давайте некоторые из них упомянем сейчас, для того, чтобы жил тот, кто остался жить на основе довода, имея довод. Из ростовщичества наиболее распространенный, наиболее страшный вид – это займы, суды под проценты. Это наиболее отвратительный вид ростовщичества, когда человек дает какому-то другому человеку деньги в долг и говорит: но ты вернешь мне больше. С добавкой 2%, 3% или того больше. Человек, нуждающийся, приходит к нему и говорит: дай мне. Он же ставит такое условие. Вот это и есть отвратительнейшая форма ростовщичества. Правильно как? Правильный заем, которым доволен Аллах Субхану ва Тааля, это когда приходит к тебе человек нуждающийся и говорит, что ему нужны деньги, потому что у него проблемы, и ты даешь ему деньги ради Аллаха Субхану ва Тааля, взамен лишь потом, когда придет срок уплаты долга, беря то, что ты дал ему, и не более этого, и никакой добавки к этому. Ты надеешься на награду от Аллаха, и сделав этот ихсан, это благодеяние, ты получишь большую награду от Аллаха. А вот этот заем, когда ставится условие процента, то, что ненавистно Аллаху, человек обрекает себя на проклятие. Или иногда человек не ставит условием, что ты вернешь мне еще, помимо того, что я тебе дал какую-то сумму денег, а он ставит условием какую-то пользу для себя. Так вот, да будет всем известно, что, как сказано в хадисе пророка, алейхиссалату вассалам, всякий долг, который приносит пользу тому, кто дал этот долг является риба, является ростовщичеством. То есть ты, например, даешь в долг деньги и говоришь: но я за это поживу у тебя в доме, в твоей квартире поживу какое-то время. Или я пока за то, что я тебе дал в долг, поезжу пока на твоей машине, попользуюсь. Или человек продает в долг кому-то машину или что-то другое и говорит: но я ставлю условие, что за это ты будешь работать у меня вот за такую-то вот зарплату. И ставит какую-то выгодную для него небольшую зарплату для того человека. Как бы беря его в кабалу, получается. Пока ты не расплатишься за эту свою машину. Всякий долг, который приносит какую-то выгоду, этот долг является риба, и это запрещено. Еще один из видов ростовщичества, тот вид ростовщичества, который был известен в джахилию,
Поэтому называется этот вид ростовщичества, этот вид риба называется риба аль-джахилия, риба времен джахилии. Это когда человек дает вдруг другому деньги, имущество, без каких-то условий, что вернешь не больше. Без этого, просто дает ему долг. На определенный срок. Потом наступает срок уплаты, а у того человека нечем платить. Он в стесненных обстоятельствах. И тогда этот человек, кредитор, говорит ему: ничего, я дам тебе отсрочку, еще месяц, или 3, или год, но за это ты вернешь мне больше. Я отсрочу, а ты прибавь. Вот это вот другой вид риба, называется риба аль-джахилия. А как ты должен, если ты дал кому-то в долг? Если у человека есть чем отдать, он обязан отдавать. Потому что задерживать уплату долга харам, это лульм, это беззаконие, а беззаконие лульм будет мраком в судный день, мраками в судный день. Но если у человека нечем отдать на самом деле, если человек в стесненных обстоятельствах, то Аллах Субхану ва Тааля приказывает нам ждать в таком случае, до облегчения. وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرًا فَنَاظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. А если человек в стесненных обстоятельствах, то есть должник, فَنَاظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, тогда обязаны ждать вы, пока не будет у того человека облегчения в его финансовом положении, он не сможет вернуть. А если вы это дадите ему в качестве садака, то это лучше для вас, это благо для вас, если бы вы... Еще один вид ростовщичества, о котором не знают многие, это ростовщичество, которое называется рибун насиля. Так называемые отсроченные платежи или отсроченная уплата. Что это такое? Это особенно касается тех, которые занимаются обменом валют. Когда человек меняет валюту на другую валюту, деньги на деньги, или золото на золото, или золото на серебро, или серебро на деньги, или золото на деньги. То есть вот эти вещи, золото, серебро и деньги. Эти три вещи меняет или одно на тот же вид, или на какой-то другой вид из этих трех, тогда условием является закончить дело в этом маджлисе, то есть в этом собрании. И нельзя, чтобы оставался после этого какой-то долг у него или у тебя. Нельзя, чтобы еще что-то потом висело. Он должен дать все сполна, и ты должен дать все сполна. То есть, если ты меняешь $100 на гривны, сколько гривны? 800 гривен. То значит, ты приходишь, ты даешь ему $100, и он дает тебе 800 гривен, и не иначе. Из рук в руки в этом маджлисе. И нельзя сказать: сейчас я пока возьму, дам тебе 50, а потом я остальные 50 занесу. Или наоборот, тот, который дает ему гривны, не имеет права сказать: хорошо, я 100 сейчас беру, мы поменялись с тобой, все, но у меня сейчас есть только 400, я дам тебе сейчас 400, 400 потом. Нельзя. Из рук в руки, в одном маджлисе. Это касается даже размена денег, то есть если ты хочешь купюру $100 или 100 гривен разменять на более мелкие. И, например, у этого человека ты даешь ему 100 гривен, а у него есть только 50. Ты не можешь сказать: хорошо, ладно, сейчас пока 50, а потом 50 отдашь. Нет. Из рук в руки. Пророк алейхиссалату сказал, что риба, ростовщичество, это насия, то есть вот это самая отсрочка. Нельзя. Выход из положения — возьми у него просто в долг 50 гривен, потом отдашь. То есть всегда есть выход из положения. Аллах Субхану ва Тааля, если закрывает одну дверь, непременно открывает для нас дверь халяля, дверь дозволенного. Что еще бывает? Бывает, что люди приносят свое золото, так называемый лом, в ювелирный магазин, и берут там какое-то изделие такого же веса, как это золото, такого же веса. Но доплачивают, как это называется, за работу ювелира. Вот это тоже нельзя. Кто-то скажет: а как же ювелир работали, они должны получить что-то за золото. Правильно, должны. Поэтому ты сдай этот лом за деньги, а потом на деньги купи ту драгоценность, которая тебе нужна. Всегда есть выход. Так пророк алейхиссалату вассалам, когда пришел к нему сподвижник с хорошими финиками, он сказал, что все финики в Хайбаре такие, как эти финики, такие хорошие, качественные. Тот человек сказал: нет, есть плохие, но мы за 2 са или за 3 са плохих фиников берем 1 са хороших фиников. Пророк сказал: нет, так не делайте, нельзя. Потому что это товар
относится к астрофическому, надо менять равное на равное. Поэтому ты продай плохие, а потом на эти деньги купи хорошие. Так сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Поэтому, рабы Аллаха, бойтесь Аллаха субхану ва тааля и особенно бойтесь прибегать к каким-то хитростям. Потому что многие люди прибегают к хитростям, пытаясь обойти риба, и говорят, это уже не риба, а на самом деле это риба. Одна из хитростей, об этом говорил пророк алейхиссалату вассалям, который называется аль-ин. Что это такое? Приходит к богатому человеку и говорит, дай мне денег. Тот человек не хочет давать ему денег, а ростовщичество он знает, что нельзя. И они прибегают к такой хитрости, он говорит, вот у меня есть товар, давай я тебе его продам в долг, предположим, за 1000 гривен. Этот товар, вот, все, я продал тебе его за 1000 гривен. А теперь я у тебя его куплю за 600 гривен. Получи свои 600 гривен, а должен ты мне 1000. На самом деле, вроде бы, как будто бы это торговля, на самом деле это хитрый обход риба. Это обман. Человек пытается обмануть Аллаха субхану ва тааля, перехитрить Аллаха, как будто как пытаются перехитрить детей, как хитрят с детьми, обманывают детей, он пытается так обмануть Аллаха субхану ва тааля. Это еще хуже. Или приходит человек в банк, приблизительно похожая ситуация сегодня бывает такая же, когда ему нужна суда, ему нужны деньги в долг, в банке ему говорят, нет, у нас есть где-то товар, вот где-то, мы не знаем где, где-то он есть. Поверьте, что он есть, этот товар. Мы для вас этот товар купим, то есть вам продадим этот товар, как мы сказали, за большую какую-то сумму, за 10 тысяч долларов, продадим вам этот товар, а теперь напишите нам бумагу, что вы нам доверяете, поручаете теперь этот товар продать. И придите через 1 день, через 2 дня. Человек приходит, он купил этот товар за 10 тысяч. Товар, который он даже не видел. И есть ли вообще этот товар, неизвестно. Он купил его за 10 тысяч, а они, этот банк, выступив в качестве поручителя его, они продали его. Или же, они, вернее, даже не продавали его. Они говорят ему, что ваш товар продан теперь за 5 тысяч. Дайте ему 5 тысяч нам. Он должен им 10 тысяч, а получил 5 тысяч. Вот такие вот операции различные, ухищрений много. Особенно наставит Аллах субхану ва тааля наших бизнесменов, людей, которые занимаются торговлей. Шейтан искушает. Иногда человек бывает, да, он верующий, он мусульманин, он знает, что риба харам, он старается отказаться от риба, но настолько сладок этот плод. Или вдруг бывает время беспечности, когда иман ослабевает. Или такая жажда получить доход, что человек позволяет втянуть себя в такие ростовщические операции. Да упасет Аллах субхану ва тааля от этого. Поэтому нужно бояться Аллаха и все свои торговые операции, все свои дела делать правильными в соответствии с шариатом Аллаха субхану ва тааля. Мы просим Аллаха субхану ва тааля наставить нас на прямой путь, укрепить нас на прямом пути, даровать нам от всякого блага в этом мире и от всякого блага в вечном мире, защитить нас от всякого зла этого мира и зла вечного мира. Пусть Аллах субхану ва тааля поможет мусульманам, поможет и даст победу исламу. Пусть Аллах субхану ва тааля поддержит людей, которые поклоняются только Ему. Пусть Аллах субхану ва тааля сделает тех, которые управляют нами, тех, которые стоят во главе мусульман, сделает их праведными, богобоязненными, наставит их. Пусть Аллах субхану ва тааля не направляет против нас тех, которые не боятся Его и которые не жалеют рабов Аллаха. Пусть Аллах субхану ва тааля благословит нашего пророка Мухаммада и его семью, всех его сподвижников, и будет доволен четырьмя праведными халифами, имамами прямого пути, Абу Бакром, и Умаром, и Усманом, и Али. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.